Вот станок. Станок работает компрессором. Вот здесь идет кнопки. Включаем кнопку. Есть режим механический, есть режим автомата. Включаем автомат. И потом запускаем станок. Вот у нее распылители. Видите, вот он заходит сюда. Запускаю. Сейчас включаем и запускаем. Видите, он бывает иногда туда скидывает, ее надо поправить. Пока вот он с этой линии не пройдет через этот датчик, он вторую не запускает. Вот работает так. Ну, вот. Опять же. Он пока датчик не видит. Это также тоже туда упал. Вот и он сам по себе отключается. Приходится еще заряжать корпус. Вот. Пока там два корпуса не будет, он не работает. Заряжаем здесь. Вот видите, он сам. А пасту он должен выдавать вот отсюда, из этих трубок. Видите, трубки, и пасту выдает первый цилиндр. А второй цилиндр уже доводит. Притир сюда заправляет. Ну, видите, он просто иногда бывает. И второй также. Вот эта паста выдает, сюда паста заправляется. И вот такая механизм. Еще раз мы заряжаем. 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 Вот, у него биение получается, вот этот двигатель биение дает.
Это двигатель биения дает, а это тут двигатель еще один, он крутит расплителя. А притир, они противоположно крутятся. И выключается. Вот так. Вот станок как. Вот станок. Он как выглядит. А это у нас самоделка. Самодельный. Он идет механизмом. Вот. Ну, вот он идет таким чуть-чуть нагрузкой. Когда отсюда снимаешь, он сам поднимается. Вот. И этот притир. А это притир. Эльборовый притир. И вот. А проверяем вот такие у нас качки мотопаловские.